А чё... Наш музей уже работает 4 года. Начинался он как музей боевой и трудовой славы. Боевой зал расположен в правом крыле. А тут два помещения. Да. А в этом помещении как бы историко-краеведческий музей. Угу. Э, в этот музей вошли экспонаты со всего Межлимания. От Котовки и до Севериновки. Куяльницкие и Хаджибеевские Лиманы которые примерно 3000 лет назад они впадали в Черное море. Ага. Потом песком перемыло и получилось пересыпь. Угу. Здесь мы знаем еще Хаджибейский лиман, камыши, топи там. Поэтому поля орошения их еще называют. Ага, понял. Вот это Живахова гора. Вот сейчас у Зановки, вот через поселок Котовского мы проезжаем вот вот здесь санаторий Куяльник расположен. Ага, понял. Проезжаем. Объездная да, дорога вот это, да? Да, это объездная дорога. Вот это пунктиром обозначено границы зоны, угу. как бы, отчуждения. Вот эти животные, которые находятся вот здесь, живут как бы илинские жители, угу. это жители, которые сейчас живут в музеях Одессы. Там же мамонта. Нам медведь, носорог, там все находится в музее. Ага. Вот у нас есть зуб пещерного медведя. У нас в Минке есть пещера, ее называют медвежья, где найдено больше 300 особей медведя, скелетов. Ничего себе. Вот зуб саблезубого тигра. У нас есть документы, где? книги, а вот, ага. да, которые подтверждают нахождение здесь этих животных. Верблюдов одногорный в том числе. Вот где-то у нас есть вот верблюд одногорный. Это, антропологический вот это останки, музей. Да? да, Это ага. владельцы в антропологическом музее. Вот это два зуба молдавского носорога, как утверждают ученые. Вот это мастодонт, это животные между слонами мамонтом, хоботные. Вот на рисунке он есть с таким тупым хоботом. Вот видите? Ага. А вот это трехпалая лошадь, гипарион. А вот ниже это зуб верблюда. Пока что один, но думаю найдем побольше. Так что вот на этой схеме вот это жители нашего Межлимания. И не только Межлимания, а и разных сторон лиманов жили здесь. Лиманы были судоходные. Вот это карта города Одессы 1794 года. Видите? Ну это репродукция, да, или ну, это оригинал? Да, нет, это я рисовал, карандашом, ага. Где же я оригинал возьму? Вот, видите, дома, три домика. Ага. Вот это Слободка современная. Вот это центр города, тут оперный театр, Потемкинская лестница, ага. Дониунья это турецкая крепость, которой уже нету. А в парке Шевченко есть там небольшая стенка и небольшая башенка. Вот это парк Шевченко. Вот это крепость, которую устроил под руководством Суворова строили. Ага. Вот это вы видите балку и ручей. Внутри балки на днище. Это балка какая? Вы не знаете? Нет, мы не с этого. Это улица балковская была. Ага. Это улица Фунзе. Ага. Речушки там уже нету. Вот с этой стороны Слободка, с этой стороны Одесса, а вот здесь Перецепский мост и все как. Ну, что касательно старины, вот мы видим на этом стенде э, серпы бронзовые, которым уже 4000 лет. Подтверждение этого подтверждает Одесский археологический музей. Некоторые вещи, найденные с раскопанных могильников и выброшены. Медицинские инструменты, это не из могильника. Здесь было очень много военных стоянок, лагерей 11, 12, 13 саперных батальонов. Вот мы видим ручку, найдена, видать, в обозе у писаря, потому что буква И, значит, в обозе была типография. И вот расплюснутая медная пластина, скрученная в такую трубочку, угу. и видите, затуплен. Там вставляется палка, палочка такая, макается в чернила она набирает чернила и можно долго писать. То есть это про образ первой, как бы авторучки. Ага, угу, себе. Вот это пуговицы гражданские. Там 3-4 пуговицы есть по золотой и с немецкими наименованиями. Потому что при Екатерине здесь было разрешено поселение немцам. Поэтому здесь было много немцев. И до наших дней есть немецкие поселения. Новые Метовка, Куялыки, те там многие села есть. В живут uh -huh. немцы. Это в вашем краю. Там у нас тоже Мирная, Красногорка. Это немцы. немцы, тоже. немцы здесь не было, как их называли, Новороссия. Ее заселяли немцами, потому что здесь не было людей. Ну, осваивали и... новозавоеванную территорию да, да, после да. турок. Поэтому земли были, и поэтому здесь были немцы. Цари хотели, чтобы немцы принесли свою культуру, и чтобы мы стали культурным народом. Но получилось так, что наш народ переучил немцев под свою культуру. И мы не стали такие, как немцы. Это подтверждает то, что у нас вся Ильинка, и не только Ильинка, а все села Украины. Село кончается и начинаются грандиозные мусорники. То есть в европейской культуре этого нет, а у нас это все есть. И искоренить это... Кровь не водится. Поэтому. Здесь есть некоторые фрагменты шашки, шпаги. Вот это эфис шпаги 17 века. Знаете, греки, это знаете, что такое? Э, да? Трубки казахские, да? да. Ку Курили? Почему а носогрейки? Потому что она короткая, и когда курил, грел нос и лицо. А когда летом, он туда вставлял камышину, и получалась трубка. То есть все не, не зря. Но, вот эта да? носогрейка найдена в парке Шевченко возле той крепости 40 лет назад. Молдавские строители что-то делали там, стадион или что они делали. Ага. И отдыхали по парку. это самое И нашли вот эту трубку там. Кандала, это что за топор? Это казацкие топоры ага, старые, да? Пули казацкие. То есть не идентифицированные, все проблеме, да. да. Вот это стоянка татарских времен. Да. Вот это монеты татарские, чешские татарские сережки, застежки женские, мужские, татарские. Вот это у нас шпора и, и стрельба. Есть два вида шпор. Вот шпора для пришпоривания лошади, а вот шпора для высекания искр из булыжной нафтовой. Ага. Вот это украшение лошадиной сгруи. Вот это пуговицы офицерские. Там орлы. И вот две пуговицы 28 и 10, такие пуговицы на сюртуке носил Тарас Григорьевич Шевченко. Вот это есть кран от ротного самовара. В обозе воинских частей, э, тыловые части, кормить, кухня полевая, самовар большой. Вот самовар мы, конечно, не нашли, а кран нашли. Вот. Тут есть немножко Посуды Кузнецова и потом уже. Так, она сейчас В семнадцатом году, конечно, все у него забрали и начали уже выпускать посуду не с клеймом Кузнецова, а с клеймом. Сделано в СССР. Да. Ну вот это жернова, вы знаете, да? Ну, да, муку делали. Да. Это, в Одессе. В кое, была... в какое время делали? Это еще даже в 20 веке тоже таким ну, занимались. Да, еще в 20 начале занимались, потому что самые первые инструменты, которыми делали крупу, вот находятся в на этом стенде, Вот смотрите. Брали обыкновенный твердый камень и растирали крупу, делали, ну зерно растирали, делали как бы крупу. Угу. Вот это 4. И еще маленький, пятый есть. ну вы смотрите, читайте в Одессе было три немецких фабриканта один из них был Ген Иоганн Иоганович который построил два завода один на улице Дальницкой, второй на улице Московской после 17-го года он перепродавал заводы и в конце концов советская власть завод этот забрала. И в 20 году этот завод начал называться ЗОР. На ЗОРе выпускали плуги. Все плуги, культиваторы, бороны, которые для сельского хозяйства. Там есть сзади клеймо немца Иогана Иогановича. Но царица наша Катерина, ну наша, российская, она говорила, чтобы немцам не путать. И он был Иоганн Иоганович, его называли Иван Иванович Ген. Вот это офис, Геновского завода, вот это как бы бланк завода, и вот на таком бланке э, бухгалтер, который работал на этих заводах, уходил служить царскую армию, и вот фабрикант ему давал характеристику. Это, конечно, копия. Оригиналы есть в Одессе, живут потомки этого бухгалтера, но они не дают ничего оригинального. У них очень много документов, фотографий, но они пока ничего не дают. Но мы работаем над этим вопросом. Там вот в сундуке вы видите Евангелие 16-го года. Вот одна, вот вторая. Ножницы, которые больше ста лет, они кованые в кузне. Видите, вот эти кончики, загнутые на горячую. Угу. Режут туалетную бумагу. Китайские ножницы отдыхают. Вот это венок невесты. Первые паспорта, деньги настоящие. Вот это украшение не настоящее, а вот пуговицы и монеты настоящие. Да, угу. ну это я не понял. Ну я положил грязненькие, старенькие, а то детки воруют. Ну, Если да. то не, блестит, не, не, <свят> не <блестит. свят> Вот это точило. Это делали уже на другом заводе да. Вот это Ножи, да? Ножи, шашки, шашки, ножи, сапы, топоры и прочее, прочее, прочее. Вот вы видите первые советские паспорта, которые выданы в 30-е годы. Когда пришли румыны в 1941 году, они вели учет наших людей по этим паспортам. Здесь есть э, медицинские отметки. Видите, привит противохолерным препаратом. И стоит э, вот такие медицинские печати с крестами. Видите, это крест регистрации, а, а прививка стоят вот кресты медицинские. Ага. Это паспорта настоящие, наши деньги тоже настоящие, и это вот тут есть то, Предметы что было в, в 60-70-х годах, это косметички женские, это пудра, крем, бриолин и вазелин. Угу. Бриолин молодежь не видела и не помнит, не знает, что это такое. Лак для волос знаете, что такое? Угу. А вот когда лака не было, был бриолин. Это то, что в кино показывают волосы блестят. Ага. Это самый первый рассадник блок. Волосы блестят, но там моментально заводится блок. Ну, вазелины кремы вы знаете, что такое. Здесь я вам показал. Ну, есть работы, которые здесь делают. Есть скарбы там в сундуках, в ящиках, но это все закрыто, места мало, нужно... Ну вот я вам могу показать документы некоторые. Давайте. Вот державный акт на вечное арестование землей у колгоспода. То есть это государство дало безвозмездно землю. Госак тут это типа, да? Или что? Не типа, а там он есть. Типа, вот он. С подписями, с мокрыми печатями, границы разграничения. Угу. И вот. Сургуч. Да. Ничего себе. Это на... На колхоз, да, это не человек. Да, это, да. То есть, там... Колхоза нету, а, а есть. Да. То есть можно подать в суд и отсудить всю линку, да? А, судор, что, что а кто ну да, правонаступник, если есть. Патефон не работает или граммофон работает. как он? Вот это я вам показываю. Работает? Да. Вот это можешь я вам две показываю. секунды включить? Там иголки нету, и надо это самое. Понял. Детки ему чуть-чуть иголку вкрутили надо поставить. Им. Вот это одесская достопримечательность. В 1936 году на улице на Соборной площади был храм. В 1936 году его взорвали коммунисты, а, правильно? Это да, да, это то, что восстановили. Типа да, его... вот это кусочек Замыровали. иконостаса с того храма. Ага. Единственного экземпляре в городе нету запчастей от того храма, у нас есть. Себе. Первый одесский водопровод, ядро найдено Oops. в стенке. Водопровод тот что шел с Беляевки, да? Нет, тогда еще не было. А, это, это не Нестровская вода, это с right э Артезианок. Почему в Одессе называются станции Большого Фонтана? Э, При царе э были вызваны французские геодезисты и бурильщики. Они сверлили артезианские колодцы. Первый да? колодец артезианский в Российской империи был пробурен в Ильинке. Есть документы, все есть, да. Воронцов открывал его, потому что здесь где-то почт... он у вас тут, ну есть, есть почтовый есть. тракт, Одесса Балта была. Угу. Есть напечатанная историческая книгу я напечатал с архивом, мне давали документы там с помощью мэра города, все мы это сделали. Там подтверждается, если есть время, я вам могу показать там есть очень интересные, потому что а Ильинка была первой почтовой станцией От Одессы на Балту Поэтому ага. здесь был постоялый двор Колодец, трактиры Корчма Вот эта корчма Не доезжая до Густовки, Хутор зеленый был Вот вы видите подсвечник Стоит корчмарь в фуражке и в жилетке И, и смотрит, постояльцы. едет кто-то или нет да. Прикольно. И там же нашли вот этот шедевр Видите? Это рюмочка для гладководки вот этот вот, да? Да. Вот есть нож Я, с графским вензелем. Ручка от ножа. Вот вензель, видите? его? А, ага. а вот это в поместье Гена ложка найдена. Вот видите, на ложке корона Российской империи. Ага. На этом стенде мы видим крестики христианские. Вот первый ряд, это липование, старообрядцы. Ага. А вот это православные крестики. Вот есть маленький крестик и маленькая иконка. Когда выкапывают солдат их.. Это и вот стрелять. эти вот два, да? У ага. большинства солдат в воротничках зашиты крестики. Потому что когда в кино говорят за Ленина, за Сталина, за Родину, первым делом был Бог. Они молились Богу, а потом уже Сталин. Ага. Кричали. Но у большинства солдат в воротничках зашиты крестики. Поэтому, когда солдат поднимают со старых, ну, неизвестных захоронений через сито пропевает все это самое и попадается и крестики и... там в том зале мы увидим смертник это каролитовский пенал в котором была записка у румынов и у немцев медальоны остались на всю войну а у нас э -э, бандитским приказом сталина медальоны были отменены и поэтому мы до сих пор не можем подсчитать потери пойдемте в тот зал я вам покажу этот смертник еще тонет не горит не это ну сталин отменил поэтому он не хотел, чтобы подсчитали все потери. Вот это у нас... Сейчас его... Это не то... станции комплект лошадей 6 штук утверждена такса для продажи сесных припасов это, кушанье 20 копеек серебром порция борща, солянки мясной или постной супа, соуса, жаркого, котлет филе жареного штуфату бюштексу, гуся, индейки, утки цыплят, зайца, куропаток жареных маринада из осетрины и кора Это, вот это все это все было в Корчме в Ильинке специалисты смотрят, говорят сейчас меню в ресторанах отдыхает и вот Расчетили. здесь есть все про Воронцова, про колодец, вот, да. про... про Севериновку, про все тут есть. Вот. Ну собираю, конечно, истории разных сел. Про нашего э, служителя нашего храма здесь был Горянов, там его фотография есть. А его внук сейчас в России. Вот он, там есть его фотография. Вот это внук Горянова. Он сейчас э, главный аж мурманска этот сам. Ну от Ленинграда и туда он какой-то там это. Он приезжал сюда. В Я его поймать не могу, конечно. Есть некоторые книжечки старенькие, есть кое-что. Есть э, рабочая радиостанция, которой можно выходить в эфир. Ну еще себе. Так это будет интересно. Ну, еще. И что если я возьму вот эту штучку? Бери. Перестреляйте. это тоже работает. В следующий раз приедете, здесь будет запись Гитлера, Сталина и послушаете это все. Понятно. Это когда будет? Когда приедете. Ага. Вот. вот есть книги, которые что было на месте Одессы. Вот здесь рассказывается об Одессе 4 тысячи лет назад. Усатовское поселение. Есть все тут. И вот северо, Западные Причерноморье. Это ученые писали те же. Это и про Ильинку, и про черевичные, и про посуду. Про Скифию. И вот э, мне одесский ученый Сапожников подарил вот эту книгу. Это книга об исследовании наших кладбищ. Благодаря вот этой книге мы можем выяснить на каких на каких населенных пунктах жили казаки, потому что казаки на крестах писали там воин, там войско Запорожского, все. Uh -huh. это самое. И здесь есть пять крестов, которые ну, более принадлежат казакам. Uh -huh. Если не казак, то кресты были чуть-чуть другие такие, такие разные. Ну, это тоже как mm -hmm. бы цельная, цельная наука такая. Ну, вот. Вон там через группу звучат голоса. Ну, это радио просто да, то это? Ну, радио, потому что то надо согласовку компьютера. Ага. Uh -huh. Вот экспонаты есть. Я позже Газета «Комсомольская правда». Я прозвоню позже. Среда, 9 мая 1945 -го года. Uh -huh. это оригинал, та, которая там извещала о победе? конечно, оригинал. Я ее не вынимаю. Там есть другие газеты уже. Ну, вот это все да? <ten hundred percent> <go> оригинал. Здесь очень много рассказать можно, и то это не делается за 5 минут. Ну, да. Если хотите много много узнать. И, кстати, у нас катакомбы по сравнению с Нерубальскими сухие. У вас еще катакомбы есть? 72 километра. Наземный музей с фотографиями и экспонатами. Наверху плакаты на и На предмет, что плакаты. И документы

убей немца. Я жду тебя, воин-освободитель. Отомсти. Слава героям, партизанам, разрушающим фашистский тыл. Вот в чем стоит фотографии партизанов, базы базе каких створено цей музей. В правому верхньому куту фотографія командира загону Молодцова Бадаєва. Самий старий Дід Гаркуша, 72 роки, старий шатар, провідник, а саме молодий Оля Менерер, 30 партуй і його батько довоєнний сільський головському сидіті. Зразу після війни Коля Менерера забрали в армію 6 років і служив в армії фотографії вже У нас стороні степень присвячений візиту Фіделя Крастру, музею. З 2 березня, з року він відвідав музей, залишив відгук на Іспанський, виконував переклад на російську. Mm -hmm. І фотографії Фіделя в підземному музеї, тут в наземному наступні виходили. Партизанський сех, на mm -hmm. сех і маркет, землянка в лісі. В лісах також були партизанські загони, укриваються землянка. Mm -hmm. да, і от уявіть собі, де було краще. В лісі по катакомбах. У ну, лісі, звісно, вижити легше. Там поживність, рослинність, свіжий воздух, сонце, в катакомбах не людські умови перебування, а безпечніше в катакомбах. Єдиний вийд, будь з нею. И а -а -а. Устройство актуально ей ныне. Размер-то разный, качаны. Ну ничего, там такая ничего она. Прикольно. А -а -а.